Здравствуйте! С вами компания «Эко-Камин», лидер в производстве дровяных каминов, каминных топок, печей-каминов и изразцовых печей для российского рынка, стран СНГ и Европы. Собственный завод с современным импортным оборудованием позволяет поддерживать высокие стандарты качества и производить широкий модельный ряд, а дилерская сеть по всей России и странам СНГ обеспечить все потребности самых взыскательных клиентов. Прага – мощные камины премиум-класса классического дизайна. Включает две модели – Прага угловой, Прага 3 стекла. Настоящий обзор посвящен первому образцу. Угловое расположение камина удобно и функционально благодаря экономии места и хорошему виду огня из любой точки помещения. Визитная карточка Прага угловой – большая топочная камера в формате 2 стекла и полная готовность к установке. Камин облицован декоративными металлическими панелями, покрытыми термостойкой краской и не требует дополнительной дорогостоящей отделки. Классические очертания позволяют органично вписать Прагу в дизайн помещения, стать частью его идеи. Прага выпускается в двух цветовых исполнениях – черном и графит. Конструктивно оба варианта идентичны и отличаются только цветом покрытия. Габариты. Высота с декоративным кожухом 2732 мм, ширина 820 мм, глубина 518 мм. Кожух можно нарастить на заказ под высоту каминного зала заказчика. Камин выпускается в двух вариантах – левом и правом. Термин «левом» в наименовании означает, что боковое стекло расположено слева. У Прага угловой правый – боковое стекло справа. Сердце камина – это топка. Сердце камина Прага угловой – топка Альфа 700. Производство «Эко-Камин», завоевавшее популярность в России благодаря мощности, хорошему обзору огня, красивому пламени и высокой надежности. Топка внутри футирована литиевым шамотом производства «Эко-Камин». Шамот может быть либо белого, либо черного цвета по выбору заказчика. Мощность камина 12 кВт. Отличная величина для России с ее холодными зимами. Мощности достаточно для обогрева помещения объемом до 275 кубических метров. Большие стекла открывают чарующий вид на огонь. Ширина стекла по фронту 69 сантиметров. Топочная камера позволяет использовать поленья длиной более 50 сантиметров. Плотное прилегание дверцы обеспечивает уплотнительный термошнур немецкого производства и простой, надежный механизм запирания. Стекло изготавливается в Германии и выдерживает до 750 градусов Цельсия, что превышает температуру в топочной камере. В верхней части топочной камеры расположен пламя-рассекатель, дефлектор из импортного вермикулита, препятствующий прямому попаданию пламени в дымоход и формирующий оптимальный воздушный поток. Камин снабжен системой «Чистое стекло». Воздух отбирается в нижней части конструкции и по воздуховодам подается на верхнюю часть обеих стекол, обдувая их сверху вниз. Между стеклом и зоной горения формируется воздушная завеса, препятствующая образованию сажи. Большая мощность сочетается с высоким КПД и благодаря современной системе вторичного дожига, или, как ее еще называют, чистое горение. Подогретый воздух через отверстие на задней стенке топочной камеры подается в верхнюю часть пламени. Тем самым происходит дожиг несгоревших ранее продуктов горения, что обеспечивает экономный расход дров и уменьшение выброса вредных веществ в атмосферу, а также позволяет использовать камин в режиме длительного горения. В нижней части топочной камеры расположен чугунный колосник, который легко вынуть благодаря удобной ручке. Зола ссыпается в зольный ящик под колосником, а продуманная конструкция ящика позволяет легко и быстро удалить золу. Со стороны меньшего стекла над дверцей размещена ручка управления шиберной заслонкой. Встроенная шиберная заслонка на жесткой тяге плавно регулирует процесс горения, а значит интенсивность пламени и мощность камина. На фасад в холодную зону выведена ручка управлением процессом горения, первичным воздухом на горение и системой «Чистое стекло». Несмотря на высокую технологичность, управление интуитивно простое и эргономичное.
Под декоративным кожухом размещены конвекционные каналы, предназначенные для быстрой и эффективной отдачи теплого воздуха в помещение. Предусмотрен один вариант подключения дымохода – верхний. Большой диаметр дымоходного патрубка – 200 мм, обусловлен высокой теплоотдачей и мощностью. Камин снабжен системой подачи воздуха извне, из соседнего помещения, улицы или подвала. Таким образом, он может работать, не используя воздух каминного зала. Камин Прага Угловой воплотил в себя многолетний опыт компании «Экокамин» и самые современные технологии каминостроения. Настоящая магия управляемого огня. Слегка поменять положение ручек регулировки и видим совершенно иной узор и ритм. Классический камин от лидера рынка в современном угловом исполнении с передовыми технологиями управления огнем и не требующий облицовки. Камин Прага Угловой. Только подключить к дымоходу.